Варикозная хвороба у вагитных, От насколько это небезпечно, какая профилактика актуальна при таких случаях и что делать, если варикоз уже есть? Это самая, наверное, больная тема, потому что, особенно когда развивается осложнение у беременных, здесь всегда вот, встает вопрос об оперативном лечении. И на фоне беременности, конечно, ни мы не хотим, ни родители этого не хотят, будущее, чтобы беременная переносила какие-то оперативные вмешательства. Здесь тоже, в общем-то, ничего сложного нет. Если вы беременная и у вас есть варикозная болезнь, то опять-таки нужно обратиться к специалисту. Да? Ну, кому вы доверяете, кто это, это вопрос второй. Одевается компрессионный трикотаж. Это специальные чулки или гольфы, которые вот сдавливают ногу и не дают развиться вот этим осложнением. То есть женщина может спокойно выносить беременность, родить, угу. и потом ну, до года, вот мы обычно даем срок полгода-год, она ходит в этих компрессионных чулках, ну естественно, они их снимают на ночь, там какие-то периоды, то есть не значит, что вы вот все время должны ходить в этих чулках. И через год уже тогда мы смотрим, после родов, когда уже гормональный фон восстановился, когда женщина уже... Ну, Ребенок начинает ходить, да, она может себя немножко расслабиться. Тогда мы решаем, убирать эти вены или нет. А если же уже во время беременности произошло осложнение, Осложнения. В основном это тромбы. В основном это тромбы. То здесь, конечно, встает вопрос уже об операции. К счастью, это бывает очень редко. Редко у беременных. Да. Ну, те, что требуют операции. На сегодня угу. вот, все-таки хорошо вот эта диспансеризация беременных налажена, и мы их все время смотрим. Угу. И если есть варикоз, в общем-то, ну, в основном люди соглашаются на приобретение этого трикотажа, он действительно работает. Если же это тромбы, то встает вопрос об операции. Статистика утверждает, что все-таки больше болеет этим заболеванием женщин, чем мужчин, да? поэтому да, это как основная причина все-таки вот роды, да, все, да, что связано с за этим. Материнство. Вот да, процентов, наверное. 70 наших дети, дети, так легко не даются. Нет, не даются дети так легко. Поэтому ну, от, около 70% это женское население все-таки. Мужчины как-то, они у них другая проблема. А здесь, да, в основном женщины. Mm -hmm. Юрий Сергеевич, и над актуальное питание, на якому я хотела, чтобы вы остановились, это какие методы профилактики от актуальны и существуют на сегодня варикозные хоробы? Вот много существует таких вот ну, заблуждений в плане профилактики, их надо сразу развеивать. Это ношение каблуков, полная ерунда, спокойно угу. можно их носить, ни на что это не влияет. Не влияет Абсолютно. Это, да? это вот физическая нагрузка. Конечно, когда человек профессионально занимается бодибилдингом, да, действительно угу. это влияет но вот э, сейчас модные фитнес-центры, бассейны, да, многие боятся ходить, потому что считают, что там варикозная разовьется болезнь. Это все тоже глупость. Можно спокойно заниматься. Э, по большому счету вот э, такой надежной профилактики ее нету. Если вот при той же дайшемической болезни мы точно знаем, что не курить, mm -hmm. заниматься спортом это положительно повлияет, то вот таких рецептов от варикоза нету. Mm -hmm. Все-таки вот это генетическая линия. Да. Тоже да, играет если, очень большую да, роль. Если да? вам суждено, что у вас появится да, варикоз. Да, показано, это заболевание, да, в роду да, вот было. Оно появится. Здесь угу. на чем можно сыграть? На вот, вот этом критическом периоде это беременность рода и первый год после родов. Если вот в семье есть тенденция, там, ну вот, как я говорил, у бабушки, у дедушки, угу. у папы там, варикоз, да, наступает беременность. Подойдите, пусть у вас посмотрит сосудистый хирург. И здесь можно одеть вот этот трикотаж, можно назначить какие-то там венотоники, и вы отходите эту беременность, и у вас не разовьется варикозная болезнь. Вот это действительно то, что помогает. Вот много сейчас существует гелей, мазей, которые вот активно рекламируются. Нельзя сказать, что это плохие препараты, да, их много действительно. Mm -hmm. Они облегчают состояние. В основном они направлены на состояние, которое путают с варикозной болезнью, это так называемый синдром усталых ног. Вот когда mm -hmm. вы к вечеру чувствуете, что у вас на... налились ноги, появилась в них тяжесть, это страдает, ну, каждый второй, наверное. И у меня тоже после операции этот есть синдром усталых ног. И здесь, здесь, это за счет того, что мы стоим. У нас накапливается жидкость в ногах, и мы чувствуем вот этот дискомфорт. И многие думают, что это вены болят там, или тот же варикоз. И вот здесь эти препараты работают. Они просто облегчают это состояние. Но к профилактике варикозной болезни mm -hmm. они никакого отношения не имеют. А вот комплекс упражнений, это может вот быть профилактикой этого заболевания? Ну, глобально нет есть такие это не упражнения есть понятие вот контрастный душ контрастный душ которые ну так пишут книги что угу, это угу. вот помогает в профилактике в э, лечении ну мы когда-то пробовали но честно говоря нет вот, вот, вот здесь вот это единственная, наверное, болезнь, да, в сосудистой хирургии, которая, вот если суждено развиться, но она разовьется угу. у вас. И, и, быть... и универсального такого нет, средства нет, нет да. которое вот, вот да, как который... опытный кардиохирург вы не да, можете порекомендовать нет. нашим такого, зрителям, такого да? Нет, кроме берем... вот беременности, да, можно угу. вовремя вмешаться и здесь уже угу. что-то сделать. Юрий Сергеевич, я хотела запитати, спросить, насколько тесно Вы сотрудничаете с -гинекологами от по выявлению варикозной болезни у вагитных? Есть вот в хирургии немного состояния, где существуют режимные приказы. То есть есть заболевания, где мы, ну, можно так сделать, да, давайте так, а вот есть новый метод. Введение беременных, особенно с варикозом, там вообще не нужно думать. Есть приказ Министерства здравоохранения, что угу. если гинеколог... Ну, я схему рассказываю, он, конечно, очень большой, и там много пунктов. Ну да, протоколы, приказы, да, которые вы руководствуете да, в работе. Если вот, э, гинеколог или акушер-гинеколог видит беременную с венами, она обязана попасть к сосудистому хирургу. У нас это отлажено сидит врач на приеме в поликлинике, и все беременные с подозрением проходят только через наши руки. И, и мы уже действуем в рамках вот этого приказа. То есть мы знаем, что делать при этой форме, мы знаем, что делать при этом осложнении. Связано это все с тем, что вот материнская смертность ⁇ это всегда трагедия. Это не только трагедия для семьи, это ну, большие юридические проблемы. И они всегда были, а сейчас они еще ужесточились. Поэтому вот здесь вот надо действовать очень жестко. И ну у нас в больнице это все отлажено, мы четко взаимодействуем с акушерогинекологами. Юрий Сергеевич, и на завершение нашей разговоры, что бы вы хотели побажать телеглядачам? Я уже говорил об этом. Не надо, как это сказать, не молиться на хирургию, да? Мы можем многое, но вот господь бог и природа намного умнее нас и то что нам дано, не надо это гробить, гораздо эффективнее предотвратить любое заболевание. Да, ну, в частности вот про варикоз как раз мы сильно и не можем предотвратить, но многие другие сосудистые заболевания э, гораздо дешевле, легче и эффективнее не заболеть, чем это сделать, потому что многие вот к нам приходят пациенты, мы там все купим, все, что угодно, там, хоть mm -hmm. золотые клапаны в сердце, нам все равно, вот, э, все равно это не вылечит окончательно, все равно останется какая-то проблема, и э, возможности медицины, они все равно не бесконечны. Как бы мы ни развивались, что бы мы не внедряли, все равно вот, этот организм наш, у него есть какой-то код. Да? И если мы сами себе ускоряем за завершение этого кода, ну это очень глупо. это mm -hmm. проще. Здоровье не купишь. Да, здоровье не... можно улучшить его за и деньги, и за большие деньги, но вернуться к здоровому к исходной точке гораздо проще не допустить угу. отхода от этого. Слитковатый и. Да. А там же все банально: курение, алкоголь, дозированная физическая нагрузка. Здоровые способы. Да, жить. да, это все прописные истины, от которых не надо уходить. І все буде добре. Юрію Сергійовичу, я хочу подякувати вам за те, що ви були учасником цієї розмови, нашої програми, і хочу побажати вам здоров'я, успіхів.